Всем привет, с вами Депутат, и это третья серия выживания на острове в Майнкрафт. Я подумал, что в принципе я как-то слишком часто снимаю серии и не имею с этого выгоды. И я думаю, что я не буду снимать следующую серию, пока не наберу под серией или, 20, или 15 просмотров или 3 лайка. Ну, вы меня понимаете. Значит так, что мы сейчас будем делать? Заберем уголь, заберем дерево. И, наверное, Аня, все-таки Пожарим себе мясо. Один уголь. Одного угля будет достаточно. Сделаем себе фактулов. Двадцать семь таких семь таких. Раз. Два. Давайте, а мы модов включили вообще? какого мы их выключили. И я хочу тебе, Артем, сказать одну вещь, когда ты выключаешь модов хотя бы на одной карте, они будут включаться во всем Майнкрафте. Я их же выключал потом. А что это у тебя такое? Айди а в шахту. А я ее не достроила, как бы. А у сейчас... нас у тебя есть дерево сейчас. И в принципе, я за собой закрою. Что-то поставлю. Кстати, хорошая идея пойти в шаг. как так. Все. Конечно, у нас... Сейчас я тут помогу Кстати, немножко Тёмочу немножко... развиться. Слушай, ты знаешь, кому ты помогаешь, чел? <сёк> депутату. Да, типа, конечно. Как ты не мог догадаться? Ты же помогаешь самому депутату гейм. Вы не забывайте строить тарелочки для того, чтобы делать супчик. <сёк> того, чтобы делать супчик. А зачем ничего супчик? что <сёк> он добавляет больше всего жизни. зачем <сёк> мне? Это ж не... Это тут в, в Майнкрафте еды нету. <сёк> <сёк> Жалко. Ну, в смысле, ну, не обязательно а, кормить человека. Ну да, достаточно поспать. Это, да, это, кстати, очень плохо. Почему? Нет, не нравится. Без вот еды я не могу жить. Mm -hmm. Нет, не нравится. Ты вот мой... такой вот... Кон... Клод, это не, хат... не хардкорный Майнкрафт? Не, ну вообще, знаешь даже! Не, ну, знаешь! Можно сделать каменную пирку. сейчас я уже добью эту фигуру. Конечно, мне реально бесит, так не знает. Но это деревянный. С <мирает> сегодняшнего дня вы солдаты вермахта. И хабди мёглихайт. Дэн больше викин. Альфуцады. Дизи умничьи. Вам предоставляется возможность а, отпустить да. большевикам и коммунистам, которые не считали вас за людей. Тут, кстати, можно делать плоские мрамор. Я немножко добуду себе мрамора, если так это гранит. гранит. И сделаю себе, я же сделал домик на дереве, сделаю себе крышу из мрамора. Гранит. Это, блин. Ну, ладно. Гранит можно прессовать. Я знаю. И делать из него красивый Наконец-то кирка. Но здесь у меня нет второй деревянной кирки. Нет, у меня нет. Я просто не люблю тратить так вот с дерева, просто так. Выходите, не бойтесь. Там любовь к коммунистам и большевикам их вред даст взрыв это они попали в полон немцам но... давай-ка мне, а зачем я отвлекся от сердечку извините, такое не повторится, я просто немножко забыл, да? Снимай. я снимаю надо было идти в другую комнату так, едет, нас здесь уже не туда залезет. Думаю, мы пока как бы дом не сильно собираем, сейчас сорок. Нам еще стекло нужно. Пойдем, наверное, на шахту добудем ресурсов полезных. Ну и не полезных. Это камень не полезный. Полезный. Че? Тихо. Камень полезный для того, чтобы изначально можно было развиваться. А потом в конце уже не надо будет. Смотрите, у меня глюк какой-то. Какой Смотри, у меня два стака факела, да? И когда я ставлю какой-то из факелов, то он убирается с собой стаков. Значит, глюк. Был тоже какой-то? Да. Блин, жалко факела. За сколько я факела туда? Земля. Конечно, не ярость. Ты вообще ярость смотрел? Так... Чего ты? Кстати, напишите да в комментариях, кто смотрел э, ярость. Очень прикольно. Кстати, у меня у, мне, моя почта пишет, что у меня YouTube добавлен в YouTube добавлены видео. Кстати, кто из вас совмещает с какой-то рекламной кампанией. Скиньте мне на нее ссылочку. Я хочу тоже себе рекламу поставить. Было бы очень даже неплохо. Капец, почему у меня железо? Это нетерпимо. Я уже столько рою, и все равно неудачно походу в шахту. Уже столько рою, и нету железа. Это капец какой -то. Ладно, все, пошли вверх. А сколько я уже снимаю? 6 минут нужно будет этот кусок вырезать. Нет, чтобы его вырезать, там надо кое-что делать и... Ну, ну короче... Ну, чтобы ты вот этих блоков не обрабатывал. Тем более, это надо... если бы это я снимал через специальную программу, можно было вырезать. День? Нет. О, Эндер! Эндер! Я нашел Эндера. Да где? Ну, он там это ходит. Это не Эндер. Это не Эндер. Вон там ходил Эндер. Вон. Вот а. он не Эндер, да? То Эндер. Да, пипушка. Лимонит паучка. Завалить здесь не паучка. Да. Правда, неплохая. Кстати, я думаю, что я выживание... на... я, я выживание... Э, просто выживание в деревне не фиге, но я буду его продолжать. Я буду вести сразу два выживания. Не два, а три. А третья какая? Третья плюс выживание с 30, да. 333 мод. С 333. Не понял, что это за мото там. дети, там где горы. Ну не горы, а то Там джунгли? Да. Так мы же это не снимали. Будем снимать. Снимем еще. Давай хотя бы один какой то выживание, какое-то одно хотя бы закончим. Надо паук. Паук. Мне нужен паучок. Еще стрелы Стрелы. О, паук. Паук, можно я возьму твою ниточку? Я, я сам возьму, спасибо. Я что проще, чем на Xbox. Да. Ну, он решил мне, конечно, один раз ударить, но мне было была яблочко. Не, они сейчас не сами отрегенятся. Когда спишь? Да. Или со временем. Или со временем Не, не они когда поспевают, они отрегенятся. О, уже сделал лук. А когда я посплю-то? Они все отрегенятся. А когда я посплю-то? У меня с не ну, скоро, наверное, будет. Опа-на. А что, будет скоро? А Две шерсти нет? надо. Три. Три. Три, ну, когда ты облажешь, ты и такое-то. Вот, видишь, одна шерсть. Мне надо еще стоп, две стоп. Две одну секунду. Я, я сейчас вам хочу показать один супер прикол. Берешься, срезаешь цветочек. Теперь нам главное найти верстак. Вот там есть верстак. Сейчас мы сделаем верстак. А очень... ты хочешь э, сделать краситель, а потом покрасить шерсть барашки. И она будет красить. Сейчас хочу сделать найти барашку. Мне нужна барашка. Ну ты покрасишь ее шефс. Не убивай ее. Она будет ходить желтая, правильно? Да. А Вы угадали. Это? Только мне надо это найти барашку. Может, ты пока можешь найти барашку, я пока Ту -ту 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 -ту. Это сейчас играет уже. Нет, нет, нет. нет. Так, как вот бы попасть? Так, я тут немножко подвис. Я не помню, как домой мне попасть. Песок забирай. Нет, песок не надо. Ладис, ты не говори, ты А куда мне дальше? Придется сделать так. Самый... Так, вот так. Ой, извините, было. это произошло случайно. Турбояжик, если ты это будешь смотреть, знай, у тебя будет скоро противник. Он не позволит тебе. Какой тоже будет отбирать у тебя подписчиков. Ну или он будет сам откуда-то их брать. Да, Нет. Я не нашел, но я тебе сделал вот таких вот 5, 20 штук. Эй, Мне сейчас нужно лопаты. Зачем? Нам как копать земли? Нет, не земли. Можешь сделать лук. Ну, подвиньтесь, я зависите. Владик, у тебя там очень много места. А сейчас я тебе беседку нужно сделать. Ну, ладно, я потом... Пока у меня есть другая миссия. Вот, а вот тут я не буду резать. Точно могу лук сделать? Да а. Не, не можешь, надо паутинка еще А, теперь точно могу Да, можешь, кстати, его сейчас сделать Перстак не есть не на улице Мне сейчас нужен... Если бы у меня железная лопата была, она ну, вообще, пожалуйста, нахуй осталась Дай я тебе песка накопаю Я Там буду накопаю. заниматься грязной работой Грязной работой, да? Дай ты так сказала, так как будто бы, это реально грязная работа. Да. Стример, да, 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 он прикольный. Ему еще крыши не хватает. И... и как бы соединение с шахтой. Сделаем. Так, краситель. Сколько у нас? Пять штучки? Я, Срай, я, я сейчас сделаю. Ага, давай я тебе буду отдельно твоего желания снимать. Когда-то. Если, если не захотят. Или не захотят. Ну, ты будешь целый приходить и снимать. Или принцесса эти площадки могут посетить. Если тебе родители лежат, что-то. Так, конечно. А чё, слушай, что, слушай, ты а? Ты что, бурный, да? Иди сюда. Бурный, да? Сейчас <laughs> мы барашку покрасим Бурный, да? О, барашка, да. Возьми краситель. Лучше барашку это. О, черную не надо. Почему? Че там белая была? Где? Вот тут где-то белая барашка. Е забери была. руку, пожалуйста. Вон. Вот. А надо держать на нее? Да. <свист> я тебя боюсь, я ее убивать не буду. Такая мимишная, я, я забил что барашку. Да, ну нам барашка. она пока... Гуля, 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 гуля. Кстати, с паутины можно делать, не надо убивать барашек, можно с паутины сделать шерсть. Может тоже не да? Зачем? Ножницы <свист> можно делать, но для них надо железо. <свист> железо нас Ты сдохнет. Блин, ну еще одну. Не хочу убивать ту барашку, потому что вот он. Они не, не будут у меня спавниться на острове, я сам помер. О, может с него лук выпадет. Лук с него точно не выпадет. Стрелы, да. Не, а ты привлеки его, чтобы он за тобой шел. Че, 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 да, охотись меня, да, охотись. Охотись, я знаю, что ты меня хочешь. Хочу а что-то он ко мне не плывет. Плывет. Я бы еще он по мне попадет, знаешь еще попадет яблочко съешь. Видишь, он тут к тебе. Видишь? Ой, из Ничего не выпало. Стрелы, по-моему, собирать нельзя. Серию все-таки закончим, потому что у нас мало времени. Ну что, с вами был Депутат. Ставьте лайки, подписывайтесь на канал. Всем Нет. пока!